И всем привет, с вами Ваня, и сегодня мы будем снимать 13-ю серию Майнкрафта выживания со скинами. Да, мы сняли уже 12-ю серию, которая длилась 16 минут, но я думаю, в этой серии мы с вами наберем 20 лайков над первой серией. Не забывайте нажимать на кнопочку подписаться и нажимать лайк, потому что если вы нажмете хотя бы один лайк на хотя бы одном видео, мне уже будет очень приятно. Ну что мой канал растет, и я надеюсь, на меня могут несколько человек-то и подписаться. Также я играю в Brawl Stars и снимаю раз в день, ну, не раз в неделю, одну серию Brawl Stars. И поэтому я думаю, если мы много наберем лайков, 100, например, под первым видео, то я выпущу сразу 3 серии Brawl Stars за день. Надеюсь, не 3, а 5 серий Brawl Stars за день, которые будут длиться где-то целый час. Представляете, целый час Brawl Stars. Это очень много. Потому что целый час я не могу записывать, буду записывать по 10 минут. То есть первая серия, вторая, третья, четвертая, пятая. Ладно, мы начинаем играть в Майнкрафт. Как вы помните, в прошлой серии мы хотели добыть уголь. Уголь. И мы сами его искали очень долго. Но у нас, к сожалению, кончились факела. И поэтому мы пошли делать заново факела, и у нас кончилось налет. Видите, мы уже подошли, только у нас уже там босс образовался. Идем сюда, посмотрим, что здесь. Я хотела хоть один кусочек железа, то я найду, потому что один кусок железа не найти это кусок железа, какого-то дряхлого железа кусок. Представляете, что значит не найти два куска железа? Это тупо. Реально тупо. Зомби, ты откуда тут? Ой, братишка, привет, зомби клазик, привет, как ты тебя такой скучал. Ты вырос. Это же немного. Ёп, мать. Все, надо бежать. Сделать. Ух, все убежали. Горите воду. Ну, так найти нет силы железа. Не знаю, нигде нет шахты, ни одной, вообще ни одной шахты нет. Вообще ни одной шахты нигде нет. Не знаю почему, но шахт тут вообще не видно. Я бы сами послышите, нет. Я бегаю, ничего нет. О, железо! Железо! Все, можно умирать. 3, 2, 1. Давай, дохни быстрее. Мне надо там быстрее к своему этому. Ну, вы поняли, мне надо туда быстрее. И сломать там кровать и появиться дом. Все, мы умерли и появляемся вот здесь. Ну, то есть тут. Ну, быстрее. Этот ваш налет. Знатно меня так отрубило.
Мне нужна сейчас плавильня. Плавильня, у меня есть плавильня? Да, у меня есть плавильня, хорошо очень. Быстрей, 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 быстрей. Быстрее, поставьте тут, господи. Делаем 2 палки, делаем верстак, берем 2 железо, берем эту штуку. Берем суды, все сделано. Ломаем, сломали, все делаем дальше. Вот эту штуку ломаем, все, сломали, все, идем дальше драться. Сиеня, парабирибара. Мама. Вообще ничего не понимаю, где тут что. Ничего не вижу, где этот ваш налет. Серочки помбони, привет. Не понимаю, где тут что, где этот налет. А вон вы где. Слышь, ты кто там